сном женщин. Вы помните? Вы все, конечно, помните, как я стоял, приблизившись к стене. Взволнованно ходили вы по комнате, что-то резкое в лицо бросали мне. Вы говорили, нам пора расстаться, что вас измучила моя шальная жизнь, что вам пора за дело приниматься, а мой удел катиться дальше вниз. Любимая, меня вы не любили. Не знали вы, что в сонмище людском я был, как лошадь, загнанная в мыле, пришпоренная смелым ездоком. Не знали вы, что там, в сплошном дыму, в развороченном буре быть, и с того и мучаюсь, что не пойму, куда несет нас рок событий. Лицом к лицу лица не увидать, большое видится на расстоянии, когда кипит морская гладь, корабль в плачевном состоянии. Земля-корабль, но кто-то вдруг за новой жизнью, новой славой в сплошную гущу бури в юг его направил величаво. Но кто из нас на палубе большой не падал, не плевал и не ругался? Их мало с опытной душой, кто трезвым в качку оставался. Тогда и я под дикий шум, но зрело знающий работу, спустился в корабельный трюм, чтоб не смотреть людскую рвоту. Тот трюм был русским кабаком, и я склонился над стаканом, чтоб, не страдая ни о ком, себя сгубить в угаре пьяном. Любимая, я мучил вас. У вас была тоска в глазах усталых, что я пред вами на показ себя растрачивал в скандалах. Но вы не знали, что в сплошном дыму, в развороченном буре быть, и с тобой мучаюсь, что не пойму, куда несет нас рок событий. Теперь, когда прошли, я в возрасте ином, и чувствую, и мыслю по-иному, и говорю за праздничным вином хвала и слава рулевому. Сегодня я в порыве нежных чувств, я вспомнил вашу грустную усталость. И вот теперь я сообщить вам чусь, каков я был и что со мной усталость. Любимая, сказать приятно мне, я избежал падения скруче. Теперь в советской стране я самый яростный попутчик. Я стал не тем, кем был тогда. Не мучил бы я вас, как это было раньше. За знамя вольности и светлого труда готов идти хоть до Ла-Манша. Простите меня. Я знаю, вы не так. Живете вы с серьезным умным мужем, что не нужна вам наша мыта. И сам я вам ни капельки не нужен. Живите так, как вас ведет звезда под кущей обновленной сени. С приветствием вас, помнящий всегда, знакомый ваш Сергей Есенин.